Добрый день! В рамках цикла мероприятий о всех созданиях прекрасных и удивительных предлагается видеообзор жако, какаду, карелла и другие птицы для домашнего содержания, для интересующихся орнитологией и увлеченных декоративными птицами. Составлен он на основе книжного фонда отдела читальных залов областной универсальной научной библиотеки. На сегодняшний день известно 10 694 вида птиц. Одни из самых прекрасных существ на Земле – декоративные птицы. Домашние декоративные птицы появились еще в древности. Люди хотели, чтобы им сопутствовала радость, чтобы дом был наполнен красотой и счастьем. Говорящие попугаи, карелла и волнистые завозились из Индии, и со временем все более расширялась популяция декоративных птиц в европейских странах. Декоративные птицы – многочисленная группа птиц, отличающаяся оригинальным внешним видом, размерами и формой тела, красочным оперением и другими интересными признаками. Эти птицы могут грациозно летать, мелодично петь. Певчие птицы были украшениями замков, дворцов и домов знатных особ, радовали своим ярким оперением и прекрасным голосом, создавая умиротворение. Клетки с декоративными птицами вешались на деревьях для проведения отдыха. К наиболее распространенным декоративным птицам относятся попугаи, ткачики, канарейки и другие. Способность к пению присуща далеко не всем птицам. Она является уникальной. По богатству и разнообразию издаваемых звуков птицы превосходят всех животных. Наиболее известна из экзотических певчих особей канарейка. Пение этих птиц мелодично завораживающее. Они способны перенимать и воспроизводить мелодии, которые часто слышат. Изначально канарейки были лишь желтыми, а сегодня можно увидеть различные вариации окраса. Приручаются легко, могут сесть на плечо или руку. Это зависит от вашего отношения к птичке. Итак, вы решили завести в стенах своего дома экзотическое пернатое создание. Но перед тем, как приобрести птичку, необходимо будет определиться, что вам от нее хочется ждать. Красивого вида, очаровательного пения, интересного разговора. Маленькая птичка – живой маленький организм, которому тоже требуется особая забота и внимание. Поэтому прежде чем определиться с выбором пернатого друга, важно знать о разнообразии птиц, особенностях их содержания в неволе. Следует изучить потребности и сопоставить их со своими возможностями. Страстное увлечение многих любителей – попугаи. Они забавные, веселые и умные птицы. Волнистые, какаду, жако, ара являются наиболее популярными для содержания в домашних условиях. Более 250 фотографий самых популярных в мире видов и пород птиц представлены в энциклопедическом издании «Все о птицах», в котором даются квалифицированные советы о том, как правильно определиться в приобретении птиц и как найти с ними общий язык. Данная книга – практическое справочное руководство по содержанию различных пернатых питомцев. Она знакомит с видами птиц, которые содержатся в домашних условиях и в вольере. Вы получите советы по разведению, уходу и кормлению. Также книга поможет выбрать соответствующее оборудование для содержания птиц. О том, как правильно кормить птиц, разводить их, как оборудовать клетки для содержания и многом другом можно узнать из справочного издания «Птицы в вашем доме». Книга написана известным орнитологом Львом Борисовичем Бёме в соавторстве с Ириной Рюриковной Бёме. В справочнике птицевода-любителя рассказывается практически обо всех видах пернатых, которых можно содержать в домашних условиях. В серии «Домашняя энциклопедия» оформлена книга «Певчие птицы». В ней дается описание певчих птиц, как экзотических, так и обитающих в наших широтах.
Излагаются сведения о жизни различных видов птиц в природе, дается характеристика пения. Большое внимание уделяется вопросам содержания птиц в домашних условиях, включая покупку, транспортировку, кормление, дрессировку и обучение. Информация о болезнях певчих птиц поможет не только предотвратить многие заболевания, но и облегчить страдания питомцев. Содержание певчих и декоративных птиц – одна из старейших традиций нашего народа. Книга «Певчие птицы в доме» будет интересна тем, кто уже имеет или хочет приобрести комнатных птиц. Любовь во всем мире завоевала канарейка благодаря своему красивому пению. В серии «Животные в вашем доме» представлены издания Ирины Иоффиной «Канарейки». В нем рассказывается о самых популярных комнатных певчих птицах, канарейках. Приводятся практические рекомендации по выбору птиц, их содержанию, разведению и обучению. Особое внимание уделяется вопросам профилактики заболеваний и лечения этих удивительных пернатых певцов. Хотите попугайчика? Нет ничего проще. Определиться с выбором поможет книга «Попугаи от А до Я», в которой представлена вся необходимая информация о содержании и разведении в домашних условиях наиболее популярных птиц из отряда попугаеобразные. Автор книги Юрий Иванович Харчук. В серии «Животные в вашем доме» представлены издания «Попугаи-неразлучники». Автор Лениза Жувановна Жалпанова. Попугаи-неразлучники становятся все более популярными благодаря красивому оперению, а также своему неприхотливому и веселому нраву. Неразлучники выбирают себе пару только один раз и до конца жизни остаются вместе, поэтому мы их часто видим мило сидящих вместе. В книге содержится необходимая информация по уходу и содержанию неразлучников. Особенно полезная книга станет для тех, кто впервые совершил покупку попугая. Также опытные любители смогут найти в этой книге немало интересных советов. Своей экзотической красотой привлекают кольчатые попугаи. Яркая окраска оперения, легкость в обучении, способность запоминать множество слов и звуков, а также сравнительная простота разведения сделала кольчатых попугаев одними из самых популярных в мире. Если вы приобретете одного кольчатого попугая и будете правильно ухаживать за ним, ежедневно уделяя его обучению достаточно времени, он легко смирится с отсутствием сородичей и вскоре порадует вас своей милой болтовней. Следует позаботиться, чтобы на новом месте он чувствовал себя максимально комфортно, несмотря на то, что кольчатые попугаи являются одними из самых неприхотливых птиц. И в этом поможет издание Ирины Александровны Зайцевой «Ожереловые и другие кольчатые попугаи». В книге «Домашний зоопарк» содержатся практические советы и рекомендации, охватывающие все вопросы содержания домашних животных, в том числе птиц. Включен подробный каталог пород животных, пригодных для содержания в неволе, описаны возможности сосуществования разных видов друг с другом. Приводится информация о правильном уходе, кормлении зверей, птиц, рыб. Автор книги Татьяна Алексеевна Новоселова. Издана она в серии «Все обо всем». Новыми книгами и периодическими изданиями, рассказывающими о декоративных экзотических птицах, вы можете ознакомиться в отделе читальных залов областной универсальной научной библиотеки, используя электронные ресурсы, найти необходимую информацию. Успехов вам и приятных увлечений!